Всем привет-привет, меня зовут Татьяна, тема расклада «Стучит, гремит, на пороге стоит». Итак, смотрим, что стучит, гремит. Давайте загадаем срок в течение месяца, да, и посмотрим. Каждый загадывайте себя, вот в течение месяца, что будет происходить в вашей жизни. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Итак, начинаем. Повешенный перевернутый, вы выходите из повешенного. Девятка чаш. Какое-то ваше желание исполняется. Вот вы над чем-то работали, и оно будет исполняться. Из человека берущего вы выходите в позицию человека дающего. Вот у вас или кто-то что-то будет просить в течение месяца. От вас убежит или какой-то знакомый, какой-то ехидный человек с вашей жизни уходит. Но он вам не нужен. Так. Гремит, на пороге стоит. Вы выходите в позицию мага. У вас открываются какие-то новые идеи. Колоссальные, притом по тузу жезлов. Какие-то возможности вам будут даны. Прям серьезные такие возможности. Вот кто-то вам или что-то подскажет, или вы к чему-то такому придете. Но это по девятке чаш ваши мечты исполняются. Вы шли к этому задуманному. Может повышение по службе у кого-то проиграться. Ну, у каждого свои были желания, да? Ну вот ваши мечты исполняются. Высшие силы вам в помощь. Так, стучит, гремит, на пороге стоит. Император. Так, император вам предложит семью. Это или новый человек, у каждого свой проиграется. Но он предложит вам семью. Это по старшему аркану. Солнце. Так, стучит, гремит. Что будет еще происходить? Да, новое начало, совершенно новое. Вы будете что-то праздновать, грандиозное притом. Так, все пока очень хорошо. А ну я подтвержу. Хочу подтвердить. Мечты сбываются. Кто-то выходит замуж, кого-то ждут новые отношения. Какой-то человек вот от вас бежит, но он такой какой-то ехидный. Вот посмотрите, вот в ближайшее время кто-то от вас начнет так отдаляться. Но этот человек, он не с хорошими помыслами. Пусть уходит, пусть бежит. Так, что еще будет происходить? Что еще? Да, высшие силы, новое начало. Король кубков, королева же, король. У кого-то будет выбор. В прошлых отношениях вы от какого-то человека, ну, может быть, ожидали семью. Вот он вам ее даст. Он вам ее даст. Но у вас будет выбор. Сделайте правильный выбор, да, звезда. Мчат, прямо спешат эти новые отношения. У кого-то прошлые, ну по новому, у кого-то совершенно новые. Да. Что еще будет происходить? Двойка чаш. Что-то спрашиваю, но все на отношения. На отношения. Если кто-то задумал на отношения, то лучше и быть не может. Ну, что-то будет слаживаться все как в сказке. А ну давайте посмотрим на событийном уровне. Что такого будет происходить на событийном уровне? Потому что в отношениях прям лучше не может быть. Все замечательно. Так, а на событийном уровне что будет происходить? Вы выходите в маг.
По колеснице стремительно вы выходите в Верховную Жрицу. У вас будет такая сильная интуиция, что-то такое будет происходить в вашей жизни. Какие-то ваши проекты начнут осуществляться по тузу Пентаклей. Вы в скором времени, но это в корне, показывают вас богатой женщиной. Очень самоуверенной, довольной. Мы спрашиваем нас, ведь вы в какой-то конкуренции, вот где вы с кем-то были в конкуренции, вы получаете победу, славу, успех, признание. Какая-то трансляция вас ждет. Но вы к этому долго шли. Да, это высшая сила вам. Вот опять подтверждает. Это вам какая-то награда за прошлое. Вот с этого повешенного, с которого вы вышли, ну, вы вышли победителем, верховной жрицей. Причем стремительно. В девятку пентаклей. Человек, который смотрит, поставьте мне, пожалуйста, лайк, потому что сейчас карты показывают вам какую-то, ну, прямо сказку. Я тоже так хочу. Так, а давайте еще посмотрим. Пусть нам подтвердят, что это действительно так. Вы победитель, вы верховная жрица, вы императрица. Все только самые лучшие карты. Да будет так. Давайте еще подтвердим, что вообще без всяких шероховатостей все так. Опять маг в корне. Туз пентаклей. Смотрите. Смотрите, что происходит. Смотрите, что происходит. Вот. Я думаю, вот из этого повешенного у вас какая-то ситуация была долго подвешена, вы выходите победителем. В работе вас ждут очень большие деньги, но вы на это заслужили, вы очень долго над чем-то трудились. Именно вы. Сил много приложили. Смотрите, что происходит. Все самое лучшее для вас. Вот в ближайшем месяце загадывайте желание, в ближайшие сроки, у кого-то завтра, у кого-то уже сегодня, у кого-то через неделю, у кого-то в течение месяца. Смотрите. Я больше не буду ложить. У кого-то новые отношения, деньги, богатство, финансы, сила, энергия. Вы маг. Загадывайте желание. Что-то творите сейчас сами, своими руками. Вам сейчас дана такая сумасшедшая сила. Вы сами видите. Это по старшим арканам. Это не младшие арканы. Вот что-то начинайте. Вот если вы что-то там сомневались, быть или не быть, будьте, делайте, двигайтесь вперед. Это вам принесет колоссальные возможности. Десятка пентаклей, победу, новые отношения. Ну, если кому-то интересно, ну тут очень много денежных карт. Очень много денежных карт. Притом это карьерный рост. У кого-то повышение по службе, у кого-то совершенно новая работа. Но все будет слаживаться так, что вы будете очень богатым человеком. Очень богатым. Но по-другому я тут не вижу. Желаю вам всего самого лучшего, чтобы это все исполнилось. Вот я больше даже ложить не хочу. Я уже 3 раза подтверждала, пусть 3-й раз так и остается. Вот это итог. Вы победитель, вы сильная, вы богатая, вы маг, вы успешная.
у вас очень не по дьяволу отношения, а вот именно старший аркан влюбленный. Это отношения, ну куда, ну лучше быть не может. Все, пусть ваше все сбудется. Все мечты исполнятся. Я вам желаю всего самого-самого лучшего. Пока-пока.